Дождь хорошо спится. Даже если тебе хотелось подняться с кровати в 7 утра, ты, проснувшись, услышав дождь, с наслаждением засыпаешь снова. Это, конечно, в том случае, когда тебя никто и нигде не ждет. Когда ты можешь себе позволить с наслаждением заснуть снова. Просто опустить голову на подушку, подтянуть ноги к животу и провалиться в сладкий, ни с чем не сравнимый утренний сон в сопровождении Райана Капелла. Ты наслаждаешься сном с 7 до 8. Но привычка куда-то спешить в это самое время тормошит сознание и заставляет очень скоро проснуться вновь, чтобы взглянуть на часы. Так, по привычке. Чтобы узнать, прошел еще час. 8. А за окном по-прежнему идет дождь. И кажется, он усилился, и он по-прежнему убаюкивает тебя мирным капаньем. По-прежнему заманивает в сладкие путы сна. И ты соглашаешься, потому что тебя по-прежнему никто и нигде не ждет. А проспав еще час, ты обнаруживаешь рядом с собой теплый и пушистый кошачий бок. Ты нащупываешь его руками сквозь вязкую, как нуга в батончике, дрему. Ты машинально хватаешь часы, снова смотришь, всматриваешься в циферблат, пытаешься разлепить непослушные ресницы. Кажется, еще час прошел. Час. Но нет, тебя это не беспокоит. Тебе это все равно. Дождь сильнее тебя. И он снова усыпляет. Небесный поток мерно гудит, кошачий бок умиротворенно мурчит. И очень скоро к их дуэту добавляются вжухи проезжающих под окном машин. В них едут те, кого кто-то и где-то ждет. Едут те, кому куда-то надо. Мне не надо. Потому что все мои кто-то не где-нибудь, а рядом со мной. Тихо сопят носиками в унисон с дождем.